Южный ветер приносит с экватора чаячий крик, изумрудную нежность тропических южных морей. Этот город устал от прелюдий простудных, дверей слишком много, сквозняк полосует мечтающий брик. Я не думаю по ветру, думаю только наперерез. Оттого моим мыслям всегда не хватает крыла. Кораблям в этих водах так плотно завязывают глаза, что идти невозможно по курсу, но только лишь без. Ты же знаешь, что дальше. Фисташки и жареный дождь. Предсказать 9 ярдов, как выдать убийца-судья. У 6 футов вниз есть привычка торчать у плеча, но 7-го под килем без них никогда не найдешь. Не печалься. Сегодня тепло, ветер с юга, миндаль. Это влага, древесная диких и мудрых лесов, забирается в ноздри и пьяно щекочет висок. Тонкой струйкой песок. Но его совершенно не жаль.